Всем здравствуйте! И большим, и маленьким. Предлагаю вам немножко поиграть. Сегодня мы с вами отправимся в путешествие в удивительную страну звуков. Звуки, ребята, бывают самые разные и окружают нас повсюду. На улице, дома. Хочу вам сегодня предложить послушать то, что я вам сейчас включу. Будет несколько звуков звучать. Послушайте их все. И догадайтесь, что это звучит. Готовы? Слушаем. Итак, ребята, кто что услышал? Верно, здесь собака лаяла, и музыка звучала, и птички пели. А может, еще у кого-то дома сейчас пылесос жужжит или дверь скрипит, а может быть, мама гремит посудой на кухне, готовя обед. Звуки, ребята, услышать можно повсюду. Многие предметы издают разные звуки. И сегодня я хочу вам предложить послушать, как звучат музыкальные инструменты. И это самые сложные звуки. Нужно внимательно слушать, чтобы уметь различать, какой инструмент и как звучит. Итак, это фортепиано, или по-другому его называют пианино. На нем играют различные мелодии. Давайте послушаем одну из них. Вот так звучит фортепиано. Надеюсь, вам понравилось. А это музыкальный инструмент называется труба. Она звучит очень громко, призывающе, как сигнал. Послушайте как. Интересный звук, правда, ребята? А это, как вы все догадались, конечно же, барабан. Барабан очень звонкий, очень громкий инструмент. Давайте послушаем, как он звучит. Вот такой звонкий барабан. Итак, следующий инструмент. Кто догадается, как называется? Конечно же, это гитара. Гитара играет очень мягко, спокойно, мелодично, будто кто-то поет. Послушаем пение нашей гитары. Понравилось, ребята? Мне тоже очень нравится, как звучит гитара. Итак, следующий инструмент у нас. Кто догадался? Это бубен. Бубен звенит от легких ударов по нему. Не путайте его со звуками барабана. Послушайте, как звенит бубен.
Итак, следующий инструмент. Это металлофон. У него есть цветные металлические пластинки, по которым ударяют деревянной палочкой, и получается звенящий звук, похожий на нежный-нежный колокольчик. Давайте послушаем, как он поет и звенит. Вот такой металлофон интересный. А теперь, ребята, я вам предлагаю немного поиграть. Я буду включать один из инструментов, а вы должны будете внимательно послушать и угадать, что сейчас звучит. Попробуем? Итак, приготовили свои ушки, слушаем внимательно, какой инструмент сейчас звучит. Догадались? Это верно, барабан, молодцы! Следующий инструмент, слушайте внимательно. Что же это, ребята, за инструмент? Это гитара, правильно, ребята. Молодцы, справляетесь. Теперь слушаем следующий инструмент. Итак, это правильно, это фортепиано или пианино мы еще называем. Следующий слушаем внимательно. Что же это за инструмент, ребята? Все верно, это труба, поющая, зовущая, призывающая. Следующий слушаем инструмент. И это, конечно же, бубен, все верно. И последний инструмент послушаем. Наверняка уже догадались, это металлофон, все верно. А теперь, ребята, попробуйте послушать не один, а два инструмента. Запомните и скажите, какой звучал первым, а какой вторым. Сложная задачка, но я думаю, что вы все справитесь. Итак, два инструмента звучат. Запоминайте, какой первый, какой второй. Итак, ребята, какой инструмент звучал первым, а какой второй? Проверяем. Сначала звучал барабан, а потом фортепиано, пианино. Кто догадался, молодцы. Слушаем следующую пару инструментов. Будьте внимательны.
Итак, ребята, догадались, какой инструмент был первым, а какой второй? Сначала была гитара, а потом был металлофон. Все верно. Следующие инструменты слушаем внимательно. Итак, ребята, что сначала звучало, а что потом? Проверяем. Труба и барабан. Еще слушаем. Итак, ребята, что же звучало первым? Бубен, а потом гитара. Уверена, у вас все получилось. Ну что ж, ребята, предлагаю вам поиграть дома с папой или с мамой, а может быть с братом или с сестрой. Найдите дома игрушки или любые другие предметы, которые умеют жужжать, стучать, звенеть, трещать или шуршать. Ну, например, книга может шуршать листочками, а кастрюля, у нее крышка гремит. Или пищащий мячик, или любая другая резиновая игрушка. Ложка в стакане звенит, когда размешивает сахар. Ложки деревянные стучат, и машинка жужжит, когда вы ее запускаете в движение. Или другие любые инструменты. Молоток, пила. Попробуйте за спиной у мамы или у папы пошуметь ими. Интересно, мама или папа угадают, что звучит за их спиной? А вы догадаетесь, что шуршит? Попробуйте обязательно, потом мне расскажете. Ну а я с вами прощаюсь, ребята. До новых встреч. Пока.